украинцев, которые должны произойти, мобилизовал вот увиденное спокойная сила. Это то, чего не хватало нашему обществу предшествующими производственниками. Чи пропуск подтвердил о том, что курс на евростандарт для Украины остается. Сегодня их тоже рассматривать. Но что касается европейской... Волнует всех нас, ибо речь идет. Мы видим, изменение ситуации в политике. Как председатель областного молодежного совета могу сказать с полной ответственностью, ни одного заявления от тех организаций, которые сегодня входят в областной молодежный совет, а их более 40, об участии в каких-либо акциях, у митингах протеста в наш адрес не поступало. Наоборот, сегодня те общественные организации молодежные, которые считают себя патриотами Украины настоящими. Они сегодня относятся к этой паузе вполне с пониманием. Поэтому я думаю, что когда делаются заявления в отдельных средствах массовой информации о том, что молодежь массово выходит на акции протеста и отражает полностью позицию всех молодых людей, я думаю, эта информация не совсем объективна. И, ну, лично я верю президенту, то, что он говорит, что делается в интересах государства и поддерживаю на сегодняшний день позицию президента.